по железнодорожной дистанции. Они едут на дальние станции. В электричках призвания нашедшие, люди дачные, сумасшедшие. Привет всем от сумасшедшей в огороде. Сегодня 20 мая. Практически тише благодать после вчерашнего ветра. Вот вышла исправлять последствия нашего ветрища. В общем, вот эти 4 перца вот у меня большие были. У них у всех обломало верхушки ветер. Вот сейчас мы вот эти сломанные листья уберем. Вот они висят. Кое-что обрежем. В общем, вот смотрите, тоже вроде невысокий. Ой, вот этот вот. А тоже листочки. Нет, этот целый завернулся. Вот этот сломанный листик. Этот сломанный. Уберу. Лысые теперь они у меня практически. Полулысые. Некоторые нормальные. Это тоже листик уберем. Сломанный. Вот, а баклажаны, конечно, страшненькие. Ой. Так, я вот вооружилась ножницами. И вот эти вот совсем плохие я пообрезаю. А вот этот тоже листик. Вот видите, какой. Вот он у меня еще подгорел немного. И теперь после ветра вообще болтается. Так, вот. Сейчас пообрезаем их. Вот тут нижний. Уберем. Так. Дурдом. Потом помидорки. Как-то они у меня вроде бы сидели маленькие, ну низенькие. А этот бах и вымахал. Смотрю, лежит. Вот я уже палочку поставила, надо колышки. Ну вообще вот эти вот у меня низкорослые. Я вообще не думала, что я буду здесь им ставить подпорки какие-то. Вот эти вот у меня высокорослые. Вот эти. Вон, видите, тоже ветром положила. Улегся. Отдыхает. Ой. Надо сейчас подпорочку срочно ставить, а то что-то прям совсем как бы не сломался. Так и этот и надо подвязать. В общем, дел с утра дела есть. И сегодня тихо я, наверное, сожгу. У меня там куча на сжигание. Зола будет заодно. Вот. А вон наша Соня лежит. Кайфуешь? На солнышке, в клубнике. Красота. Ага. Вот, наконец-то у меня тоже более-менее цветет клубника. Конечно, не так, как у мамки. У маман вообще вся усыпана. Ну, она у меня, конечно, была немного заброшенная. И так везде солнце. Не знаю, как встать, чтобы видно было. Ну, надеюсь, пойдет еще. Я ее удобрила. Еще польем как-нибудь. Может быть, завтра, послезавтра. Вот. Примемся тут за работу. Сегодня чуть потеплее. Мне кажется, вот сейчас уже 14. Сколько сейчас время? 8 утра. Так что в конце недели обещали тепло. Будем ждать. Ну, в общем, обрезала я все листочки ненужные, поломанные. Поставила колышки. И теперь хочу подвязать. Вот у меня старый пододеяльник. Я вот такие вещи не выбрасываю. Да. Ну, короче, у нас все по-простому, как в деревне. Вот он старый. Я его вот рву на такие полоски. Вот. Может быть, и широковато, может, нормально. И буду ими подвязывать помидорки свои. У меня, конечно, есть веревка такая вот. Из нее мочалки еще вяжут. Целый рулон. Но я считаю, что она такая жесткая. Ну, если вдруг туго, повредить может. А это вот мягко. И я сейчас мягенько так подвяжу, чтобы стволу было комфортно, не мягко. Ой, не жестко, мягенько, чтобы было.
Вот, сейчас сделаем, и будет красота. Ну вот, полю. Вот осталась кучка небольшая. Это, наверное, 4-я часть, может быть, того, что было. Но было очень много. Вот тут гора лежала, здесь гора лежала. В общем, потихоньку уходит. Пока оно горит, я, чтобы не стоять просто так, я вот тут всю траву подергала. У меня все было заросшее. Как-то на видео, может, видели? Вот эта гора лежит травы. Сейчас она неплохо рвется, с корнем прям выдирается. Ну, кое-какая, конечно, и без корня. Но я ее подергала так. Здесь мы хотим скопать. Сейчас у нас холодно. Может, через неделю. Я тут хочу еще... Вот у меня в теплице есть огурцы. И хочу здесь тоже немного тыкнуть. И у меня еще тыква. Земля плохая. Я вот именно им дозированно в лунки положу, наверное. Перегной, там удобрения какие-то. Может, хоть что-то вырастет. Ну, столько нету у меня навоза, перегноя, чтобы под всю внести. Ну, хотя бы. Вот. Тут еще вот вокруг надо кустарников. Там вот я с этой стороны выдернула, а с той стороны еще торчат. Вот. Потом начала, думаю, протяпаю картошку свою. Вот она. Начала немного. Я ее даже просто пропушить хочу. Еще не делаю валики. Но она у нас до сих пор так неравномерно вылезла. И боишься, вдруг там. Вот это вот уже очень давно. А вот это вот она. Вот. Только недавно выскочила. Ждать еще где-то, не ждать. Мы расковыривали. Пару штук расковыряли. Так интересно. Там от картошки уже столоны пошли. Прям столоны. На них картошечки висят. А ростка наверх нету. И я не пойму, что это такое. А будет этот росток или как вообще? Картошка пустила, там все свои дела вот эти. Картошечки маленькие висят, а сверху ничего нету. И не пойму. И так она у нас как-то взошла, ну, плохо. Ну, не сказать, что 50/50, может быть, 60/40. Зашло, а тут проплешины. И непонятно, будет, не будет. И трава-то растет. Хотела вот тут вот, где видно, где вот прям вот... Вон, видишь, какая маленькая. Вот только вылезла, а эти уже большие. Вот этот ряд начала все взошло. Здесь вот, похож, посередине должно было тоже быть что-то между этими кустиками. Нету. Тут тоже нет, потом пошло. В общем, боюсь... Ну, тихо. Боюсь нарушить. Я его сейчас немножко вычесывала. Начала вот эта шерсть, он старая. Ну, надо перчатки другие. У меня тряпочные. Налипла. Неудобно. Надо резиновый взять и это общипать. Сидит так смирно, счастливый. И так дышит, да? Да? Ай. Надо будет тебя тоже. А вот тут какая трава растет. Прям шикарная, зеленая. Но нечем пилить. Я не буду вручную дергать. Это я там и останусь. Не хочу. Мне хватает грядок. Вот тут цветы край тоже зарос. Надо будет тоже повыдергивать все здесь. Мульчу на цветах стала немного я собирать. Ну, в общем, не знаю, не нравится. Как будто мусор только. Я первый год вот это делала. В начале весной оно как-то вроде бы казалось неплохо. Сейчас трава стала лезть. Через нее не потяпаешь, не подергаешь. Собрала, и пришлось немного тут тяпать. Трава полезла. Вот тут еще не доделала. Короче, везде начала. Ну, этот кусок я сделала. В общем, уборочный, как всегда, день. Бесконечно. Так и будет. Да. А лучок у меня вообще тут этим ветром его прям вот чуть ли не косы позаплетала. Он весь у меня поваленный. Страшный какой-то, блин. Ну что это? То стоял солдатиком. Теперь косы. Ну сейчас вот с утра не было. А сейчас, по-моему, ветерок тоже начинает опять поддувать. Не хочу. Надоело. Ну ладно, будем дальше жечь. Может быть, выборочно вокруг
картошки той, которая взошла, только потяпать. Ну, сейчас посмотрю. Ну, вот как-то так прошлась тут. Остались проплешины, конечно. Ну, вот пока боюсь там, потому что можно не заметить. Вот, например, вот, только-только лезет. Я ее даже не стала трогать, пока она еще все не вылезет. Вон моллюска стоит. Одну так срубила. Не заметила рядышком. Срубила. Вот тоже моллюска. Как-то так неравномерно. Одни уже вон стоят цвести скоро. Ну, это я так. А другие еле-еле только вылазят. Странно. Посредине вот тут я знаю, это тропинка. Тут я прошлась. Вот с этой стороны, во второй половине, травы очень много. Прям ковром. Просто ковром. Там лучше намного. Вот, а тут вот пообтягивала, кинза взошла. Когда-то она тут росла 2 года назад. Сейчас надумала вдруг зайти. Ну, решила, пусть сидит. Что я ее буду. Вот тут тоже уменьшается. Чуть-чуть. И будет у меня здесь все готово. Все, во рту пересохло. Устала. Надо пойти пообедать. Уже час. Я все равно много дел переделала. Вроде кажется и мало, но пока тут выдергала вручную площадь. Тут дрова подвязывала. Дома еще там пошерудила. Псу своему кушать сварила, да? Посуда и все такое. В общем, до обеда отдохну немножко. И чего-нибудь еще займусь. А, вот там вот тоже пройдусь, всю траву повыдергаю. Вот где кустарники. Надо немного спине дать отдохнуть. Спина заболела слегка. Вот. А после обеда еще, может быть, полью. Я вот думаю, может быть, мне полить. Дожди у нас обещают, конечно, каждый день. Но пока так себе. Вот муж сеял здесь вот у меня укроп. Я когда-то говорила, что у меня рука, ну, что-то укропа, ну, не лежит. Посею, он зайдет. Вот такой и желтый. И вот я хочу посмотреть, будет ли он расти дальше, или тоже пожелтеет. Я надеюсь, будет. Надо еще какую-нибудь грядочку сделать, еще укроп посеять, чтобы был попозже. Тоже. Да, я думаю, суховато. Надо здесь полить. И тоже вон трава уже, там вот в конце сильно трава начинает лезть. Тоже надо будет тяпать. Пройтись. Попушить, наверное, сегодня полью, завтра их пропушу. Каждого в лунке. Вот подвязанные мои стоят. Помидорчики поваленные. Ах, да, суховато. Польем. Так, ну все. Всем пока.